А во Владивостоке танцуют вообще по любому поводу. ДПСники остановили нарушительницу за превышение скорости и начали выписывать ей штраф. А она вместо того, чтобы пустить слезу, сама пустилась в пляс. Видео с танцем на фоне патрульной машины девушка выложила на своей странице в социальных сетях и написала, что полицейские попались тоже с чувством юмора, попросили ее не расстраиваться из-за штрафа. И протокол, судя по всему, все-таки выписали.